Ми не могли з'ясувати, чи в нас річ Посполита нині в студії чи Велике Князівство Литовське, тому що до нас приїхали гості з Білорусі, але не тільки, і з Литви. Привезли що? Подарунок. Е, так, привезли невеличкий такий такий нас. символ, скажімо, е, в Литві є е, громадський рух, який якого метою є власне підтримка на рівні суспільства у Литві, е, демократичних. Перетворення, які відбуваються в Україні, цей рух називається За демократію Україна Його ініціатор Шоруна Сматулявичу нещодавно провів низку заходів власне, на цю тему. це, зокрема, був благодійний концерт відомих литовських виконавців і, і... автомайдан, який Давайте спочатку ви розкажете, а ми потім так. детальніше уточнимо. Я так хотіла, поки ми всіх не представили. Тобто, ви від Литовського авто автомайдану привезли нам прапор. Власне, цей громадський рух за демократію Україна вони просили передати для вашого колективу Литовський триколор, На якому написані дедикація для вас? Що? За... Я думаю, це для всіх. Я думаю, що для вас з Мінська, Я думаю, це за вашу це... Та нашу свободу. Нам відомо нам відомо. Польське гасло в нас Анджей Стасюк Щойно був. Я представлю Андрій Дмитрієв. Білоруський політик, заступник керівника громадянської кампанії Говори правду. Однієї це я поясню однієї з важливих таких важливих зараз громадських платформ, яка бере напевно однієї з найпопулярніших, найактивніших, так мені принаймні пояснили. І е, господи боже мій Северин Квятковський. Я... Завжди підглядаю, щоб, не, не дай Боже, не переплутати. Літератор і журналісти, блогер з Білорусі. У мене перше запитання, насправді: що треба зробити, щоб, як зараз, живучи в Білорусі, в сучасній Україні, де завгодно, щоб не бути скотом. Що значить не бути скотом? Работати над собою. Насамреч, все ж таки. ленавацца, дзесьці не баяцца, дзесьці пераадолеваць свае пэўныя магчымаоббі, магчымы эгоізм, у ну, першую чаргу эгоізм, я думаю, і ўсё ж таки рабіць пэўныя рэчы, нягледзячы не на неспрыяльныя мовы. Калі казаць канкрэтна пра журналістыку, то яна загнанаяіясіх сегменты вельмі вузкія, ну, калі пра сябе казаць. Ка пра літаратуру казаць, Пиши, конечно, что за угодно, а лилось выдаться, вот литерально месяц тому забрали лицензию приватного выдавецства, фактически один, которое выдавало ну, не подцензурную литературу, скажем так. Это коли коротко. Знаете, я все-таки скажу, я разумею белорусскую, и в нас есть разные глядачи, которые иногда выправляют, мы там, если с польской выправляем на русские слова, они делают зауваження. Но я Непевно. Я думаю, що російська теж гарна мова для порозуміння. І, ем, ну, тому що я не певна, чи всі наші глядачі розуміють дуже добре білоруську. От я так приватно розумію, що мені зрозуміло. Тому я думаю, що ми готові, якщо б ви не проти, були робити. Я знаю точно, що 80% Німо. понятно, але є слова, які непонятні, і це може збивати, звісно. Так, ну, ну, а пошні, шмат. Ми, ми не говорили. Говорили. Понятно, что, что очень показательно, да? Стало понятно лозунгом целого региона. Посмотрите, это песня, которая совершенно популярна и бьет хиты в России сегодня. Это песня, которая стала одним из совершенно реальных гимнов Майдана. Это песня, которая является гимном сегодня такого сопротивления персонального в Беларуси. И мне кажется, что «Не быть скотом» — это проличный выбор. Вот это очень важный момент. Это когда ты каждый, ты в каждый момент выбираешь, как ты поступаешь. А что значит быть скотом? А быть скотом это значит, собственно, согласиться на роль слуги. Согласиться на роль, когда, может быть, за какое-то материальное благо, при том, как всегда, очень маленькое, ты помолчишь, ты отойдешь в сторону, тебе будет все равно. Или ты даже даешь кому-то оправдание. Вот не быть скотом это ощущать ценность Право принимать решения. Мне кажется, это совершенно. И этого сегодня, браку, этого сегодня не хватает совершенно точно. И поэтому вот в целом регионе, а сейчас я знаю, что вот и в Казахстане там становится безумно популярен э, Ляпис Трубецкой. И я думаю, что это, это проект, это. это про личное решение. Оставаться в сложной ситуации человеком и не терять это чувство уважения к другим. К себе. Что интересно, песню написал э, Ляпис Тобицковин Сергей Михалов. А Жек... слова Янки Купала, да, написаны там, более сто да, ну, да. лет назад. То есть еще в Царской России там. И вот все как-то оно. Выстрелило, Выстрелило. Мы с Андреем, 100, когда да, прилетели да, да. сегодня, сразу пошли на Майдан. И вот только мы пересекли линию. Только мы сделали первый шаг на Майдан и сразу из колонок зазвучала эта да, песня. Да. Мы поняли, что это знак. Все, все получится. Вы приехали, ну, мы всегда, всегда, у нас, а, но с какой у целью нас сейчас? Вот этот лозунг за ага. нашу вашу свободу, который от Балтийского до Черного моря. Очень хочется верить, что это будет. Что про... мы знаем, может, вы расскажете. Мы сейчас покажем также. Сегодня был митинг под белорусским посольством. Mm -hmm. А давайте посмотрим, как он происходил. Украинская, в частности, писательница, украинская письменница Ирена Карпа там сделала ам... свой непосильный внесок. Витаю всех, кто пришел. О, здесь вы на нас Это очень классно. Ну, я думаю, что ты, ты очень хорошо, Павло, почему мы, власне, тут. Навіть, навіть собаки за свободу, бачите? Е, я просто дуже довго вже спілкувалася з різними білоруськими митцями, письменниками, викладачами. Розумієте, е, ну, на самому початку революції у нас які були гасла. Ми не хочемо, щоб Україна стала новою Білорусі. Білоруси нам це саме казали. Коли, наприклад, а білоруською мовою можна викладати тільки в якихось підпільних ліцеях як в мінську. Тобто я знаю так. Мої друзі-поети викладають там і є багато батьків білоруських, які все-таки приводять своїх дітей туди. Що стосується України і Білорусі, і цих взаємин, мені дуже приємно, що ми стаємо якимось таким, не знаю, детонатором стаємо. Не знаю, зірвана чека в Україні вона все таки повинна пробудити і пробудила вже якісь свободу. Пиві настрої в Білорусі і в Росії рано чи пізно ця тюрма народів, вона впаде. Я це відчуваю, я вам це обіцяю. Не знаю, чи ми чи ми це дочекаємо, але так чи інакше процес пішов. І тут, тут якось зрозуміло, що від якихось Європ, Америки, якщо і не чекати нам особливої допомоги, ми самі справимося. Але це дуже добре, якщо наш поганий приклад стане прикладом для таких самих поганих хлопців і дівчат. Десь там в Білорусі і в Росії. І те, що ми вимагаємо сьогодні, ми вимагаємо звільнити цих футбольних хуліганів, які підтримали власне нас. І я думаю, що в Білорусі є ще значно більше політв'язнів, ніж тих, ніж ті, про кого ми знаємо з медій, так само, як є їх багато в Україні. Наш меседж тут за свободу. Так, ну я не знаю, можна ще раз спробувати поплескати, хоча це зовсім незручно. але Давайте еще раз покричим, а что живет Беларусь, да? Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Что да. в Беларуси происходит сейчас? Какие, мы слышали о каких-то людях задержанных, которые ну немногих, которые выходили с какими-то знаками поддержки. В пользу Майза. Ну, я думаю, М -м -м. такая подея. Видите, а, ну я да. понимаю. Вы просто вы кажете по-украински. У, у меня кашу... нормальная реакция кашу отказать вам по-белорусски. Да? А, а последнее действие это было, когда болельщики БАТЭ под, под, поддержали своих. Если можно сказать, как коллег, да, в Украине и футбольных, футбольных, да, да, футбольных фанатов в Украине и вышли с растяжкой. Потом это было просто фотография в интернете, то их всех вот вычислили и попересажали, попересажали на сутки. Ну и это, собственно говоря, сегодняшняя, я бы сказал, ситуация в Беларуси, когда власть делает все, чтобы не было никаких публичных проявлений э, совместных действий, публичных проявлений солидарности. Вот у нас гораздо был более недавно смешной случай, когда люди через социальные сети организовались покататься на санках с горки да, в, маленьком городке. в маленьком городке. Пришла милиция, задержала и выписала, по-моему, всем штрафы в итоге. Перед этим у нас в летом были велосипедисты, которые также хотели выехать. И пришла там милиция, да, там. потом уже постфактум всех там арестовали. Вот мне кажется, что... Сегодня это в том числе реакция на события в Украине белорусской власти. Она боится, что любые совместные действия, а тем более действия, которые про солидарность, они могут начать расширяться, вовлекать молодежь, вовлекать людей, которые хотели бы перемен. И соответственно выйдут под контроля. Поэтому тут как бы дуют воду, я бы сказал сегодня белорусские власти. Ну, есть чего бояться, потому что есть прецеденты. Пару лет назад люди абсолютно спонтанно вот как на Майдан вышли, да, ну только не так массово, но вышли спонтанно. Ни политики, ни общественные деятели их вывели. Сами вышли. И это два месяца продолжались протесты с аплодисментами. Ну а если говорить про Вильню, про Вильнюс, то буквально в прошлом году был Майдан. Сименс-арене, когда, представьте себе, более 10 тысяч белорусов, основно молодых одновременно пересекают границу от Минска до границы 140 километров с Литвой. И в 12 или 15 тысячной арене происходит просто праздник красно-белого флага и соответствующих идей. То есть Понимаете, с одной стороны, в Украине чуть ли не представляют Беларусь как Северную Корею, угу. но на самом деле просто оно тлеет, тлеет, потом бах, там, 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 но я думаю, что не все так плохо, и может быть сейчас просто не время. Ну, общество очень по-разному. Я ось да. просто на тлі ви розказуєте, а я на тлі також скажу. У нас доволі популярним було таке відео. Ой, виведіть самі, що з мене не виходить. На День Незалежності це було дві 2011 році, <клес> так? Коли людей. Я вас попрошу по. Допоможіть мені, будь ласка, вивести на великий екран. Ага, воно на, вже їсте. Так, на... да, ми, ми можемо говорити, ми просто пояснимо людям, що це. Це відео так, такого арешту просто на вулиці людей так схоплювали. Ну, это вот как раз-таки те протесты, так называемые э, протесты хлопания, когда люди виходили mm -hmm. молча и просто хлопали. И их за это арестовывали, хватали на улице. Ну, надо Вот э, прекрасно понимать, что сегодня э, в Беларуси протест, он пока идет внутренний, да, он пока накапливает свою силу, накапливает э, свои, свои возможности. Это все-таки, когда пытаются э, поравнать, сравнить Украину и Беларусь, то очень часто делают ощущение, что ну, это же две близкие страны, они похожи. Но все последние 20 лет развития были принципиально разными у этих двух стран. Фактически Майдан сегодняшний э, готовила вся Украина, да? и 2004 год Майдан, украинцы поняли, что это возможный путь, которым можно идти, и э, потом время Ющенко, и потом то, что вот какое-то время был такой разговор на уровне государства, да, там о том, что мы идем в Европу. То в Беларуси все эти 20 лет надо понимать, да, поле возможного для протеста всегда сужалось с каждыми новыми президентскими выборами, с каждым новым, э, с каждым новым каким-то протестом социальным. Поэтому вот стало возможно, что вы сейчас видите на экранах, когда людей просто на улице хватали, закидывали в автозаки, э, там, давали им потом сутки, возили по городу. И в целом, надо сказать, вот, э, если говорить про, сравнивать сегодняшний момент, как люди относятся, это очень интересно что очень много сейчас зависит от того, как у вас будет развиваться Майдан. Это очень важно для Беларуси, потому что много белорусов, у нас существует местная компания, местные советы, и это дает просто возможность пойти по квартирам поговорить с людьми. И многие с очень осторожностью относятся. Да? Но безразличных очень мало. Я да, не прежде да. к украинским событиям, чтобы безразличных... Начинает бытового, как я поеду на Черное море отдыхать, или в Хмельницкий на рынок, до людей, которые понимают всю геополитическую важность того, что происходит, тектоническую фактически важность. То есть разговоры, конечно, ведутся. Несколько. У меня есть вопросов, потому что, к сожалению, хотелось бы больше времени, но такие новые. Я так понимаю, что происходит сейчас. Будут муниципальные выборы. Март. Вот они в марте марта. Март. Есть несколько таких групп, есть люди, которые живут за границей в Беларуси и говорят, что нужно бойкотировать эти выборы, потому что нет смысла, они не правы. И вы находитесь в середине страны, вы говорите, что выборы нужны, потому что, я так понимаю, это единственный способ как-то агитировать, приходить к людям. А какой смысл? Ну, действительно, какой смысл в этой системе, которая все равно выборы сфальсифицирует, этим заниматься? Но задача же не получить место. Да? Задача вот готовить... Как-то безысходно звучит. Готовить для нас. По да, для ]имости. вас это так. Но для нас задача как раз-таки подготовка, наращивание вот этого протестного потенциала в обществе. Общество сегодня власть боится, она слаба, она слабее, она боится любой мобилизации общества. Она сама, сегодня главный, кто бойкотирует выборы, это власть. Она делает все, чтобы народу было неинтересно выборы. Да, совершенно скучная агитация, ничего не говорите, молчим, потом кого-нибудь привезут на автобусе, проголосовать и забыли. Власти не нужна мобилизация общества, она боится, что она не сможет это сконтролировать. То, что делаем мы сегодня через этот разговор, да, вот как я сейчас с вами разговариваю, так нужно ходить и объяснять. Я вам приведу простой пример. Я, я званиваю людей, хожу от двери к двери, и очень многие люди, которые против Лукашенко, говорят, а мы не хотим так, как в Киеве. А почему? Потому что их источник информации российские СМИ. Да, и, и то, что я сегодня вижу у вас на улице, когда идешь по Киеву, знаете, что мне пишут мои, как это нормальные друзья? Что, что, Они что? пишут: а что, там чисто или там грязно? Это вот там, как показывают, да? Вот что волнует человека, и когда я говорю, да, здесь не соринки. Они говорят: да, не, не может быть. Вот мне кажется, я уже сказал, что мы очень ждем позитивных результатов Майдана. Потому что это дарит сегодня... Знаете, Майдан — это и большое сомнение, и большая надежда для белорусов. Андрей, я вспомню несколько тоже нюансов. Мы хотим... Я, честно говоря, пока есть немного времени, мы все равно сравниваем, там, что такое репрессии, что такое санкции, что такое запрет неправительственных организаций, денег, которые приходят от доноров. Как с этим всем вы живете? Вот нам все говорят, отрежут помощь Европы. У вас, у вас по-моему, уже давно закрыли. Сколько Тяжело. это безусловно но не... европа как-то участвует в жизни беларуси или она отстранена я только что слышал просто перед этим ваш эфир где вы много об этом говорили да и позиция европа и по украине и позиция европа беларуси европа пытается помогать гражданскому обществу культурным каким-то инициативам но конечно это в основном помощь которая скрытая, которую ты не можешь просто прозрачно где-то показать, да, государство создало все правовые механизмы, чтобы было просто невозможно получить такую помощь. И самое главное, что самое важное, оно создало в первую очередь механизмы, чтобы нельзя было получить помощь изнутри. Да, Лукашенко, выступая по телевидению, сказал бизнесменам, как только вы профинансируете оппозиционных политиков, я с вами буду разбираться по-другому. То есть вы пойдете в тюрьму. Да? И это очень важно. Я вот вижу, как здесь люди там, бросают деньги на Майдан. Я знаю, что у вас большое количество денег, которые собираются просто с громады. Сегодня в Беларуси это дал деньги оппозиции, подписал себе на репрессии просто... На Еще проблемы. один вопрос относительно Европы. Мы в то же время знаем, что получая Газ а, и нефть из России очень дешево по себестоимости. А, правительство Лукашенко продает нефтепродукты, в частности, продает в европейские страны, в на Амстердамской бирже это все проводится. И, а, и из-за этого намного там... Многие говорят, что бензин в Европе бы подорожал, если бы Европа перестала покупать а, угу. Беларусь. У Беларуси, у Лукашенко... А, вы нефтепродукты вы не видите какой то тоже лицемерие в этом всем и что можно действительно сделать? нет нет такого механизма как санкции не влияет на лукашенко больше санкции никак почему же почему бы не отказаться покупать бензин в беларуси хуже ситуация в украине, в украине. я думаю что надо понимать что у россии хватит денег для того чтобы у белорусского диктатора всегда были деньги на дубинку на наручники и на тюрьму да, на то, чтобы запугать общество. Да, не будет покупать Европа газ, просто станет страна более закрытой, Россия все равно будет давать эти там несчастные деньги, чтобы удерживать минимальный уровень и, в первую очередь, репрессивный аппарат. Поэтому э, вроде бы, казалось бы, такой простой, такая функция, как «давайте мы тут отрежем э, экономику Беларуси и все обвалится», в 2011 году в три раза обвалилась ценность белорусской валюты, и ни один человек да, не вышел э, на улицу. Почему? Есть такое, я думаю, что вы знаете, очень простая теория, когда происходит восстание, да, когда происходит протест. Когда люди А, видят политическую альтернативу, Б, верят в успех, что то, что ты выйдешь, может произойти. Вот почему мы сейчас ходим от дверь к двери. Мы создаем политическую альтернативу и показываем, придет время и надо будет выйти. Я думаю, что это очень важный момент. Андрей, Без и этого санкции не работают. У нас. У меня тоже. Стараемся сейчас быстро, к сожалению, да. мы немножко из графика выбиваемся, но я все равно не могу вас все-таки не спросить, мы сейчас видим эти кадры 2010-е, когда просто собрали всех на площади, арестовали, нас тоже пугают э, такой таким вариантом мы знаем вас тогда арестовали и тоже был этот нюанс который вам вспоминают уже там не один год о том что вам как-то на белорусском телевидении нам сказали да, да. о том что наша милиция действовала хорошо вам это все вставят как бы в упрек стоит ли такое признание того чтобы спасти себя и близких вот этот момент выбора как он дает я думаю что это очень тяжелый момент который ты потом переживаешь и несешь за него ответственность очень долго и потом в будущем, что ты делаешь? Ты показываешь, стоит это, стоит это того или нет. Я думаю, что, конечно, то, что произошло 19 декабря, это огромная трагедия, которая произошла в Беларуси. Она ее откинула, и трагедия, которая была у меня лично, она была трагедией тысячи миллионов на самом деле в Беларуси. Это же не просто разгон, понимаете, это не банальный вот как каждый день по Евроньюз показывают, там разогнали кого-то, там разогнали, ну, там же не просто разгон. Два дня э, охотились за активистами, сразу после разгона, э, очень жестко там избивали, вот как у вас, ну, у вот, дверь, да, как, так, у, вас, как у вас с чего Майдан собственно да, и начался, да? да, только масштабнее все это было, да, но также по жестокости охотились, хватали людей с этих, с остановок, уже за километры от, собственно, от площади, подъезжал автозак, просто забрасывали, ездили. Я, я это сам лично видел, я, я, честно скажу, первый раз с 1988 года ходил на все митинги, я первый раз в жизни испугался по-настоящему, подумал, что поехала крыша у диктатора, и он уже полностью решил, вот. Это, по... я, к слову, трагедия. Сколько да. кандидатов в президента в тюрьму попало? Семь человек. Семь человек плюс их члены команды. Вы, вы, и, вы, как вы встали на ноги и после и, этого? И, и, Слушайте, и, да. я лично два месяца отходил, просто ну, что дало вам делать. силы как-то возобновиться и снова. Ну, лично мне лично да. мне. Ну, Андрей в это время сидел, как говорится, не мог это наблюдать. Вы знаете, что громадная солидарность. Впервые самоорганизация и солидарность, помощь этим нескольким сотням, там 600 или 700 человек на сутки сидело, и плюс люди по криминальной. комитет взаимопомощи через интернет, кто как, собирали деньги, посылки, дежурили, на машины приезжали. Я вот тогда поверил, что наш 96-й год, когда наша весна была, когда общество Могло даже победить, он возвращается. Еще у меня все-таки один вопрос. К сожалению, очень бы хотел спросить о компании Я знаю, что вы имеете какое-то отношение к компании рассыл рассылки депутатам украинским сообщений. Смс. СМС. Нет, я... Мы все рассылали, на самом деле. А кто рассылал? Это была... Я даже знаю, это была инициатива, я ее у одной из гражданских активисток Гацуры Тани, белорусских, Она вывесила списки номеров, по-моему, мы все, ну, я лично это сделал, там, да, пару номеров взял и просто отослал им вот там текст, который был... Украинским депутатам это был. Да, это был флешмоб, там да, украинским депутатам, что хватит заниматься вот тем, что вы делаете, выходите из партии и регионов, и поддержите Майдан, поддержите свободу. И это, кстати, вы знаете, вот вы говорите, что помогло пережить. Я хочу сказать, что именно такие вещи, да, помогают пережить. Когда я первый раз вышел в Скайп после того, как вышел из СИЗО КГБ, и, и люди начинают тебе писать, там, держитесь, нам, ты понимаешь, что это все равно нужно, да. Даже если сегодня люди где-то затаились, вот это клеит в них. И это просто огонь, который, может быть, сегодня ну, нужно раздувать. И, может быть, не так быстро к нам бы хотелось. Но это совершенно очевидно. Впереди у нас большие перемены. Ждем. И напоследок. Вы, вы, вы знаю, говорите украинскую. Мы так... Э, багато интересного сегодня. Дуже так и насыщенного. Ви привезли цей прапор, дамо вам таке слово. Я думаю, що ви хотіли так само передати, крім того, що передати якусь солідарність. Що зараз ви можете зробити в Литві? Ми знаємо, що Литва робить багато для Білорусі. Що, може, що, що, для що, що теоретично такого? Так. Для України ви Дукраїни. Ми знаємо, що Дмитро Булатов там знаходиться, один з лідерів «Томайдану». Не тільки, є інші люди також, які. За допомогою громадських організацій і офіційних структур литовської амбасади в Україні вони перебувають в Литві. Зокрема, це люди, які потерпіли, які перебувають на реабілітації або на лікуванні. Власне, громадський рух, про який я згадую, його метою є. Показати людям, які насправді вважають, я трошки якби слухав вашу розмову попередню Андруховича з, з, з Анджеєм Стос Тобто Литва також вона частина людей в суспільстві може вважати, що головні якісь мети вони досягнули, тобто розвитку суспільства, я маю на увазі. Литва може себе вважати країною. Знову ж частка людей може вважати, що вона знаходиться повністю в захисній ситуації, тобто це є країна, яка належить до євроатлантичних структур, і чому ми, люди мають цікавитися тим, що відбувається десь тисячу кілометрів на південь? Якщо такої загрози, теоретично для суспільства Латви, такого сценарію немає. Тобто от мета власне, тих цих заходів є показати, що насправді ми всі маємо, маємо цікавитися тим, що відбувається, тому що це те, що відбувається тут, контекст цього так насправді набагато ширший, ніж здається, деяким людям, які виключно бачать якийсь там кадр в телевізорі. Ви з Польфі, Ви українською говорите. Ви сказали спочатку, що ви з Польщі? Ви, е, ви не з не, Польщі? Ви не зовсім так. Ага. Тобто в мене є також і польське горі. Так я чу, чому? Тому що ви так про солідарність. Ми всі так. тут говорили. За вашу і нашу свободу гасло польське тепер так. я думаю, актуально й ба не зовсім зараз... польське. Я, я хочу ну, не не ти, це може бути. Но... Давай давайте ми окреслимо це. Тобто є от, наприклад, чудова книжка Тиму Тімоті Снайдера, відомого вас теж mm -hmm. який був, в нас так. так само був скайпом становлення нації, так і в, в цій книжці можна от якраз дуже це стосується якраз всіх теренів Речі Посполити. Можна прочитати, як змінювалося е, бачення і самосвідомість всіх народів, які колись коли створили Реч Посполиту, так і як відбувався перехід від ранньомодерної нації до сучасних модерних. Знаєте, яке ми маємо сьогодні. І власне це гасло, це було раннє модерне гасло, котре було під час січневого повстання 1863 року. Воно було спільним для всіх нас. Ось ми, ми на цьому і передаємо. Там нас вже чекають Дай. гості Дай. наше громадське онлайн. Дякуємо У нас, Дякую. чи то річ Посполита і Литовське князівство, і все що завгодно, Європейський Союз всі разом. Я. Хочу також проанонсувати, що завтра, в третій годині, на численні прохання усіх глядачів ми будемо показувати Альманах відкритий доступ. Новела також фільм про Межигір'я, про е, таке розслідування журналістське, як робилося воно де мешкає президент Янукович. Уперше прем'єра фільм показувала Альманах в багатьох містах України. В 14-ти чинили перепони на показах, і ми нарешті його даємо онлайн разом з нашими. багатьма нашими друзями, їх нас багато. Дивимося, зараз Мустафа есть, і ми завжди для вас працюємо. Спасибі вам большое.